Всем привет, Фред! Добро пожаловать на мой канал! И да, сегодня у меня опять мои рукодельные покупки. Скажу сразу: все, что вы видите на своем экране, это не все мне, мне только часть. Остальную часть я докупила скажем так, не на подарок, а меня попросили купить, так как я была дома у мамы в гостях, разговаривала соседка, она тоже фанатка барвистой вышиванки, но она женщина более в возрасте, и она с интернетом, скажем так, не ахти, и она попросила меня, она увидела чехольчик для телефона, и мы разговорились, и она попросила показать, а что же там еще продается, так как у нас маленький городок, в рукодельных магазинах мало того, что все очень дорого, так еще таких всяких разностей и вкус так как здесь в Киеве, поэтому у меня многие из покупок это для нее покупка, они в скором времени отправятся посылочкой к ней, поэтому если что-то вам понравилось, говорите сразу, пишите сразу в комментариях, я покажу поближе и поподробнее, и еще сразу же хочу сказать, что все мои покупочки, опять же, как же, в принципе, в последнее время очень часто я и делаю, я сделала в магазине рукодельная шкатулочка. Ссылочку на сам магазин я оставлю внизу под видео. И также ссылочки на каждый товар в отдельности тоже оставлю под видео. Единственное, что ссылочка на бисер будет общая. девочкам надо звонить и спрашивать, какой бисер есть наличие, какого наличия нету, потому что ну, постоянно ассортимент меняется. Что-то привезли, что-то продали, вот, вот такое. Ну, что ж, давайте приступим. Я вот эти все шарудящие упаковочки сниму и буду вам потихонечку все показывать. Итак, первая наша заготовка, это заготовка от фирмы Барвиста Вышиванка, безумно красивая, очень нежная, очень милая заготовка, сделана от Барвиста Вышиванки, таких, есть, таких заготовок есть два варианта, в черно-белом и в режиме сепия, моя знакомая хотела именно сепию, и эта картина мне очень напоминает, как будто бы кадры из фильма Сумерки, не знаю почему, но очень у меня вот такие вот ассоциации. Итак, у нас в этой работе используется 10 оттенков бисера. Сама заготовка у нас называется Сон. Артикул TL004AN 4964. Размеры картинки 49 сантиметров на 64 сантиметра. Указаны номера бисера. И в принципе бисера не так уже и много. Единственное, что надо вот 46 112 аж 100 грамм и 57 102 белого 75 грамм но опять же как я уже говорила если брать по количеству бисера будет намного меньше потому что если брать бисер в граммах здесь очень большой запас так поэтому не забывайте очень мне нравится эта заготовка качество печати и вот вы сами можете посмотреть и увидеть мне кажется четко все видно вот давайте возьмем самый темный участок в принципе никаких проблем в этой работе я не замечаю. Кстати, хочу добавить, что эта работа у нас будет с частичной вышивкой и должна смотреться невероятно нежно и очень красиво. И, честно говоря, я когда видела в интернете сами картинки, как-то я не особо впечатлилась. Но когда я увидела перед собой заготовку, я не знаю, у меня, наверное, все стены можно будет завешать барвесты. Очень понравилась мне эта заготовка, но, к сожалению, она не моя. Она уедет скоро в посылочке. И еще одна заготовка, одна из моих любимых заготовок, которая опять же досталась не мне. Это, скажем так, еще одна моя большая, большая, просто огромная хачушка от бровыстой вышиванки. Безумно красивый пейзаж. Нежная картина я видела отшив. Это просто что-то невероятное. Я прям просто вижу, как вот эта беседка у меня на стене висит. Я знаю точно, что эта заготовка, когда я куплю себе такую же, будет мне сниться и мне будет не терпеться ее вышить. И надеюсь, я себе в скором времени прикуплю такую же. Камера сейчас немного перевирает оттенки бисера, которые здесь у нас предоставлены. Вот здесь более окрашены бирюзовые оттенки бисера, а здесь более насыщенные зеленые тона. На самом деле картина просто огромная, невероятно нежная и бесподобно красивая. Этот пейзаж у нас называется Альтанка, артикул ТП 017 АН 8849. Опять же, большая картина, огромная картина, но она стоит застраченных усилий и денег. Размер готовой работы у нас 88 сантиметров на 49 сантиметров. Ну и, естественно, список бисера, который нам нужен. Так, у нас здесь аж 32 оттенка бисера. В принципе, не так много, как бывает бровистой вышиванки по количеству. И э, давайте сейчас посмотрим поближе качество печати. Зеленые оттенки. Ну, мне кажется, вполне хорошо видно. Голубые и серые вот такие оттенки. Тоже, в принципе, разграничение достаточно хорошо заметно. С розовыми светлыми вообще никогда никаких проблем не было. Вот меня интересуют темные оттенки. Ну, в принципе, мне кажется, все хорошо видно без каких-либо ограничений. Пока я не заметила тех значков, которые я могла бы спутать каким-либо образом. Все значки хорошо различимы. Так, вот значок Т он через камеру смотрится достаточно темно, но в принципе хорошо различим и его не спутаешь. Камера вот этот значок немного цвет переверяет, она делает вот значок буквы Т более темный, более тусклый. На самом деле ярких, красивый оттенок зеленого, хорошо, отлично видно. И вот черные значки рядом с буквой Т. Отлично, видно, хорошо. Итак, вы у себя на экране видите, да-да, вы не ошиблись, практически два одинаковых, совершенно похожих рушничка, только в одном кайма пошире, в другом кайма поуже. Вот и все. Один рушничок будет оставаться у меня, а другой рушничок уедет все-таки моей соседке, которая попросила себе такую же вышивку. Один рушничок у нас от фирмы Юма, а другой от фирмы выше Тимрии. У фирмы выше Тимрии такой рушничок идет на гамбардини. Флизелин добавляется отдельно, то есть, вы сами пришиваете приклеиваете себе флизелин. Флизелина хватает полностью на то, чтобы закрыть площадь вышивки, но на края сюда флизелин уже не заходит. Плюсом у вышитых мреях есть то, что ткань оверложена. Вот сейчас покажу поближе. Не надо бегать, думать, куда и как подворачивать, тратить лишние деньги. А у фирмы Юма ручничок идет на атласе. И атласная ткань хорошая, плотная, проклеенная флизелином. Ну, в принципе, флизелин э, попробую сейчас словить краешек. Флезелин заходит полностью, практически на всю ткань, вот такой вот кусочек вот здесь, вот начинает до конца, остался у нас не проклеен флезелином, а сверху вот здесь маленький совершенно кусочек, то есть практически полностью весь рушничок проклеен флизелином, что мне очень понравилось, очень подкупает. У фирмы выше Тимрии э, используется в рушничке аж 31 э, оттенок бисера, но всего бисера надо по 10-20 по грамм, то есть немного артикула ZR02 и указано, что у нас будет использовано 370 грамм бисера. Это на вот этот рушничок. По поводу рушничка от фирмы Yoma. У нас артикул 3156, и мне понравилось, что намного меньше бисера будет использовано. Всего нам всего 21 оттенок, то есть не такое огромное количество, как там. Этот рушничок более легок будет в вышивке, более проще будет найти все те оттенки бисера, которые нужны и казалось бы, картинка-то у нас одинаковая а у одного производителя на 10 оттенков бисера больше, чем у другого, и также хочу вас попросить, мои дорогие зрители если кто-то из вас вышивал заготовку от фирмы Йома, какой-либо рушничок расскажите, пожалуйста, как они себя ведут при самой вышивке, не косит ли ткань, а также как они себя ведут подальше эксплуатации вот теперь у вас перед глазами те покупочки которые предназначены лично для меня это просто цветотерапия из бисера, цветотерапия из блестящих ниточек. Я. Ну, сорока я да и 40, вот они, мои блестящие ниточки. А также буквально пару маленьких совершенно схемок тоже поближе сейчас буду показывать. эти схемки специально для совместного проекта от Юлии Аркадемии. Ссылочку я оставлю под видео. И э, да, вот в таком вот виде э, мои первые пяльцы от арабески тоже опять будет подробно рассматривать. И что же, давайте начнем. С чего мы начнем? Мы начнем, давайте все-таки с бисером. А я смогла, так как девочек, у девочек в рукодельной шкатулочки была возможность э -э -э, дать мне порыться в их э -э, запасах бисера. А я нарыла очень много. Интересно, как для меня. Возможно, вам уже знакомые эти оттенки, но я просто от них в восторге. Итак, бисер под номером 94 140 ярко-оранжевый мандариновый оттенок бисера и мягкое блестящее покрытие, но оно бензиновое. Некоторые бисеринки, вот сейчас камера ловит, некоторые бисеринки имеют такое красивое бензиновое покрытие. Очень красивый оттенок бисера, просто бесподобно смотрится. Один из оттенков, который я говорила, что надо прикупить себе побольше. Я этот оттенок использовала в вышиванке для моего сына. Кстати, видео о вышиванке скоро также будет на канале. Оттенок под номером 87 761 прокрашенная блестящая серединка, квадратная серединка. И чем примечателен этот бисер, как вы видите сейчас на камеру, часть бисера светится зелеными, часть бисера светится голубым оттенком. Очень красивый эффект, непередаваемый эффект. Я себе прикупила пачечку, потому что. Ну как без таких вот красивостей. Следующим моим бисером был. был... Бисер очень красивого, тоже радужного бензинового такого покрытия. Это красный бисер под номером 97079. Опять же, камера не так ловит, не настолько красиво передает его эффект, то может сходить в магазин и посмотреть этот бисер вживую. Бесподобный, красивый, насыщенный цвет с такими радужными отливами. Мне очень понравился. А следующий по я сейчас вам скажу. Вы мне можете не поверить, но это действительно так. Я нарыла у девочек бисер под одним и тем же номером. Оно они совершенно разные по оттенкам. Вот посмотрите, номер 95076. Здесь. 95076. Здесь нет ошибки в нумерации. Девочки сами обратили мое внимание на то, что им пришло из разных партий два разных оттенка бисера под одним и тем же номером. Этот посветлее, этот потемнее. И при том, что такого у них еще не было. Это впервые вот такой вот казус случился. Один и тот же самый поставщик, один и тот же номер оттенка, но оттенки, вот видите, какая на них разница. В принципе, если вам пакетика хватает на одну работу, никаких проблем нет. А если надо больше, чем один пакетик, тогда надо смотреть очень хорошо и внимательно, чтобы были одни и те же оттенки. Чем примечателен этот бисер? Вот посмотрите в центре бисеринки, они имеют такое белое, как бы покрытие из середины, изнутри дырочка у нас бисеринки прокрашена белым. И когда я вот этот бисер хотела себе на жгутик бисерный когда э, нанизываешь такой бисер на белую ниточку, он как бы подсвечивается. Очень красивый эффект. Такой бисер делает глубину, бесподобно смотрится. Но этот просто взяла, чтобы у меня был немножечко потемнее, ничего страшного. Все равно я использую. Э, следующий мой бисер, который я увидела и упала. Я не смогла без него остаться. Это номер 37100. Ну Казалось бы, обычный бисер с прокрашенной блестящей серединкой, а нет. Бисер очень красивый, имеет оттенок. Опять же, камера его не ловит так как надо, но тем не менее это матовый бисер с прокрашенной блестящей серединкой. И камера сейчас передает этот бисер чисто в синюю гамму, на самом деле он фиолетово-синий, такой благородный королевский оттенок синего фиолетового, больше даже у меня глаза воспринимают как фиолетовый оттенок я очень люблю просто обычный такой бисер а, с прокрашенной серединкой а мне попался еще и матовый а, так что этот бисер теперь у меня опять же в любимчиках очень мне понравилось работать с матовыми оттенками бисера из красных оттенков та же серия что оттенок 87 761 та же самая серия а, Красно-желтый бисер. Пол бисеринки красные. Вот сейчас хорошо видно. Пол бисеринки красные, пол бисеринки желтые и прокрашенная серединка. Серединка у нас здесь круглая. Очень красиво смотрится, очень необычный для меня бисер, поэтому тоже себе прихапала не могла пройти мимо бирюзовых оттенков. Очень нежные оттенки. У меня бирюзы вообще практически нету в запасах, поэтому решила пополнить свои запасики. Оттенок 64-130. Имеет, опять же, красивое покрытие, мягкий блеск, не особо сильный блеск, но вживую, опять же, имеет бензиновое покрытие. Очень красиво смотрится. Оттенок под номером 61015 Я не выпустила из рук, как только его увидала. Бисер очень красивая нежная бирюзовая оттенка. Бисеринки имеют квадратную серединку, прокрашенную серединку. Очень красиво эффектно должны смотреться в вышивке. И даже в вязании с бисером. Потому что, опять же, когда оденешь на белую ниточку, бисер начнет светиться. Оттенок под номером 57-110 имеет квадратную серединку очень красиво смотрится у меня было э, такого оттенка совсем чуть-чуть я прикупила себе еще э, бесподобный насыщенный э, цвет морской волны в массе опять же смотрится темно на края бисеринок посмотреть вот с края где по одной бисеринке очень такой достаточно красивый блеск и э, не такой темный оттенок и еще два оттенка бисера которого вы не видели это оттенок, ну так, более-менее он стандартный, но он очень красивый, мне очень сильно нравится. 57-229, а, красивейшее бензиновое покрытие. Что-то у меня все бензиновое покрытие и а, бисери сегодня, но очень бесподобно смотрится. И еще один оттенок, который я предлагаю вашему вниманию, это оттенок под номером 31050, прозрачные бисеринки. А, круглая серединка у него, но у этого бисера а, бензиновое покрытие. Да, сегодня у меня практически большая часть бисера с бензиновым покрытием. Не знаю, мне эти м -м, виды бисера очень нравятся. И буду пополнять свою коллекцию ну и еще прикупила себе вот такую коробочку для организации бисерных проектов знаю, что многие видели такой в рынке прок, я не смогла устоять и прикупила себе точно такой же, здесь есть сверху получается три ряда ячеечек куда можно организовать бисер, а сюда снизу есть прекрасное, достаточно место для ниток, иголок, ножничек поэтому почему бы нет, пускай будет, тем более у меня намечается план еще несколько бисерных, новых бисерных проектов. Пяльцы от Арабески, не подумайте, не купила вот такой вот кусочек, я купила сами пяльцы, но я их уже натянула на них вышивку, сейчас вам, кстати, покажу. Вот моя прелесть, вот мои пяльцы от Арабески, да, здесь мой хаэт, вот эти клипсы, я очень довольна, я безумно рада, Ой, скажу честно, то, как я натянула эту работу буквально за 5 минут, даже меньше, меня привело в такой восторг, что вы даже себе представить не можете. Я решила продолжить так, потому что у меня руки трясутся, и кадры весь трясутся. И то, как я натянула эту работу на пяльцы это фирма Арабеска, это мои первые пяльцы от этой фирмы, мне просто привело в дикий восторг, скажу честно. Две минуты у тебя работа натянута, барабанная натяжка. Посмотрим, как они себя поведут через месяц, два, три, полгода эксплуатации. Я слышала, девочки, как и хорошие, так и плохие отзывы дают. Но пока у меня исключительно с площадью рядом один восторг. Я настолько довольна этими пяльцами. Это не сравнить ни с какими пришивными пяльцами. Вот скажу честно, даже у меня есть маленькие небольшие кюснапики. Но тем не менее, ну, даже они мне так не нравятся, эти кюснапики, как вот эти пяльцы от Арбеска. Это сбылась мечта. Как говорят, сбылась мечта, я этому очень рада. И, наверное, пяльцы гобелиновые я буду еще не один раз прикупать, но разных размеров. А эти пяльцы у меня 35 на 48 сантиметров. Кстати, что я еще забыла показать? Вот этот Люрекс. Люрексовая ниточка. Итак, я вам хочу показать. Четыре ниточки а, от фирмы Spark Beads. Это Адель. У меня четыре оттенка. У меня есть два серебряных и золотых. Мне подарили. А еще вот такие оттенки я прикупила. И специально взяла, чтобы вам показать вот белый, э, белую ниточку. Э, я э, слышала, что девочки многие заменяют э, с этой, этой ниточкой крейник. Я сейчас вам покажу. Я не поленилась, достала из своих запасов ниточку крейника. Это у меня 032 э, Blending Filament. Э, я знаю, за этой ниточкой очень много гоняется. У меня еще давние запасы. И я решила взять специально ниточку от фирмы Spark Beads Lurix, Adel, чтобы показать вам разницу в толщине и во всем остальном. Итак, давайте же с вами посмотрим. Итак, давайте же сравним с вами ниточку Крейника и ниточку Spark Beads. Первая ниточка это у нас Крейник. Вот эта ниточка. Вот, я ее трогаю сейчас. Вот эта ниточка это у нас крейник А вот эта ниточка это от фирмы Spark Beats. Как вы можете видеть, крейник блестит чуть побольше, и он блестит э, в такой э, розовато-зеленоватой гамме. Хотя это, э, по сути, сам по себе белый. Но вот сейчас более лучше видно. Он блестит так и вживую, если смотреть, зеленовато немножко оттенком он дает. Э, сама же ниточка Spark Beats, она поблескивает э, менее выражена чем ниточка креник, но тем не менее у нее чистый оттенок белого, и поэтому она как бы не будет вышивки, например, если вы снег будете добавлять вот эту ниточку, то она не будет вам давать какой-либо подтон. Вот смотрите, сейчас видно, как более лучше видно, как переливается сама ниточка по себе. У нее не настолько ярко выраженный блеск, как, например, вот этих цветных ниточках. Вот, смотрите, а, ну, достаточно хорошо блестит, и, мне кажется, свой шарм, мягкий а, блеск она будет работе придавать. В принципе, не крейник, но вполне неплохая замена, если брать ту цену, сколько она стоит. А, ну, крейник это крейник, скажем так. Я попробовать решила ниточку еще и алюр, это также отметализированная нить люрекс тоже фирма Спарбиз. Чем разница? В чем разница, например, Адель и а ниточка Адель, она плоская, а ниточка Алюр, она круглая, и поэтому разница в вышивке будет довольно заметная. Я взяла вот этих, э, серебряную и э, золотую, и серебряную, э, просто ради интереса попробовать, как они себя поведут в вышивке. Да, я сорока, я решила набрать, опять же, блестящих вот таких вот ниточек. Э, и еще одним моим приобретением... Э, Кроме вот этих вот схемок, я еще не показала схемки, еще одним моим приобретением. Вот такие совершенно замечательные схемки от фирмы Луиз. Это схемка со свечечкой 411 артикул. Совсем чуть-чуть бисера надо. Прекрасные новогодние елочные игрушки. Как я уже говорила, я буду принимать участие... ВСП Юли Рукодельный, ссылочка будет внизу под видео. Называется СП, если я не ошибаюсь, если я правильно запомню, подарить детям рукодельные счастья. И я планирую вышить вот эти работы в этом СП. Вот такой вот замечательный вот, вот такая замечательная карамелька артикул 410 не могла я остаться без сапожка Маленький, небольшой сапожек. Вот смотрите с моей рукой. Вот, вот такие размеры вышивки. Артикул 503. И совершенно очаровательные, э, такие бесподобные э, рукавички. Это артикул 416. Еще в моих покупочках э, затесалось вот такое чудо. Это э, у нас косметичка. Вот такой вот высоты с совершенно бесподобными маками, ромашками на верхней части, которую мы будем вышивать. И сейчас я ее более подробно показывать не буду. Я сниму отдельный видео обзор на эту косметичку, и там уже более подробно покажу. Сейчас скажу только сам артикул КС04. И, в принципе, на этом у меня все. Всем спасибо огромное за внимание. Всем удачи, творческих успехов. Всем всего хорошего. Пока-пока.